идеальный, такой вот где-то, не помню, 5 четвертый раунд, такую баночку хапану, думаю, опа, а ну соберись такой. Ну нормально, чемпион мира, лучший боксер мира, вне от категории, да, 2011 года. Финалист, финалист э, не, призер Олимпийских игр. Действительно, очень сильный боксер в мире. Конечно, 5-0 это идеально, э, если вы были на пресс-конференции, Михаил Иванович говорил, нас устраивает 5-0. Вот у нас 5-0, это... Великолепный результат, я очень рад за свою команду, за ребят, что они все отстояли действительно. Можно даже, знаете, их не, не атаманы назвать, а характерниками. Это такие казаки были, элита, которые обладали гипнозом. Возможно, кто-то из наших бойцов обладает каким-то гипнозом. И, естественно, спасибо поддержке зала, ну и православным христианам, которые за нас вболевалы. В каком вот раунде вы поняли, что все, он мой, я его взял и... Ну, не было такого, вот он мой, я красавец. Действительно, увидел то, что действительно чуть подсаживается он где-то в третьем раунде, но... То есть и Антон Николаев тренер мой сказал, что если он, смотри, он уже промахивается, бросается. Так что здесь очень внимательно, не надо стоять, надо двигаться постоянно. Ну, я не знаю, 5 раундов по 3 минуты постоянно двигаться действительно ну столько такой масой. Э -э, Устаешь, но ну, волка ноги кожа. Вот сегодня ребята из полфу они так грязно чуть-чуть боксировали. Как вы к этому относитесь? Чуть-чуть а вообще грязно. Ну, Первые, ну, три, боя, первые, три, боя, первые три боя были очень грязные. Результат? Нет, сама техника боксеров была очень грязная. Ну, вперед видать, головой. Вперед головой. Вы знаете, что в первую очередь и... должно быть уважение противнику и вот такими грязными штучками ты никогда не одолеешь, потому что ну закономерность в жизни, если ты делаешь плохо, то не жди хорошего. Так что, ну ребятам всем в своей команде best of the best, я их обожаю. Ну ну как не же не пояса, это был удар вот где-то вот в эту область и ну такой чувствительный, то есть я бы не сказал, это профессиональный бокс тут ну, действительно, знаете, заколола как бы и так. То есть, если бы оно просто болело, можно было перетерпеть. резкая резкая такая боль, она оп! То есть, ну, я встал и дальше продолжил бой, потому что... Ну, если бы так, то есть боль. Я бы зажал зубы, а тут оно резко, то есть я бы даже не успел среагировать. Ну ничего страшного, слава богу, что ну, быстро восстановился. И как печень? Ну, если вот здесь печень, то да-да-да. Вы знаете, мне комфортно там, где готова команда, там, где приходят люди, и там, где им удобно смотреть и наслаждаться красивым боксом. А где это будет? В Дворце спорта или где-то в другом месте? Одно скажу, что во Дворце спорта, ну, вроде престижно, да, прямой эфир. Мы реально рулим на уровень. И посмотрите, полный забитый зал, то есть вот эта поддержка, когда там какие-то речевочки, то есть я так их не запоминаю, но я их слышал и действительно очень круто. Я думаю, что скоро, наверное, на Олимпийском будем собирать. Недалеко. Да, бог, да. Главное, чтобы показывать красивый, качественный бокс, который есть в Украине. Что то разговорился я тогда? Да не, ну как же я могу быть доволен? Вообще всеми встречами, посмотрите, как они. Возвратительно. Что не удалось тебе сегодня? что не удалось. Да, закончить? Да нет, сальто назад сделать. Я его, в принципе, не умею. А, практически я, я рад, что я после каждого раунда сажаюсь, Анатолий Николаевич, ему говорил, молодец, молодец, то, что я вроде выполнял ту работу, которую он говорил. Это для меня важно. А остальное, в принципе, э, как сказать, пустяки. Ну, не будем таким словом, ну, мелочи. Как по-вашему сложность? Техника и скорость победили физику. Не физически. Не, я говорю, что. килограмм разницы. Ладно, не буду показать, она маленькая. Как по вашему сложится ответ на встречу? Как надо? Нашу пользу. Нет, ну это. Я думаю, что. То, что думаю, я уверен, что мы пройдем дальше. Дай бог, ребятам. Силы поддержки туда очень едет сильная команда во главе с моим лучшим другом Василием Омаченко. Так что Дай Бог им здоровья. Очко уже есть. Бал Пускай будет бал. Спасибо вам. Спасибо. Спасибо. И